Осетинская народная сказка. Лиса-лекарь. По дремучему лесу, по темным ущельям и широким равнинам прошел слух. Злой волк в ссоре крепко обидел бедную лису. Хоть и слышали все звери об этом, но никто из них не знал, из-за чего волк поссорился с лисой, когда они поссорились, и кто из них был прав, кто виноват. Медведь и кабан говорили, будто не волк начал ссору, а лиса. Другие утверждали, что не лиса виною ссоры, а волк. «Разве кто-нибудь посмеет обидеть волка?» — говорил заяц. «Ни в дремучих лесах, ни в горных ущельях нет зверя злее волка. Уж, наверное, он обидел бедную лису». А дело было так. Как-то лиса, проголодавшись, вылезла из своей норы, понюхала воздух и прислушалась. Прислушалась, встрепнулась, потому что услышала, как кудахчат куры в большом селении у самой опушки дремучего леса. Даже слюни потекли у голодной лисы. Уже 2 дня и 2 ночи ничего не ела она. Прибежала лиса в большое селение, слышит, во дворе крайнего хадзара куры худачат, петухи кричат и гуси гогочут. В один миг перепрыгнула лиса через плетень во двор. Ни петуха, ни гуся схватила она, а жирную-прижирную индейку и унесла ее в дремучий лес. Кинулись собаки за лисой воровкой, да не лису нагнали, а волка. На силу живым ушел голодный волк, так и скусали его собаки. Вот прибежал он в одно ущелье, смотрит, лежит лиса под деревом и ест жирную индейку. Тут голодный волк, недолго думая, схватил жирную индейку и в один миг проглотил ее. А лиса побежала в свои норы, и от обиды слезы у нее капали на лесную тропинку. С тех пор лиса возненавидела волка и все думала о том, как бы наказать слово волка, так и наказать, чтобы запомнили это жители большого дремучего леса. И вот заболел как-то лев, могучий царь зверей. Привели к больному льву лучшего лекаря дремучего леса, медведя. Осмотрел медведь больного льва со всех сторон, ничего не нашел и говорит: «Повяжите голову царю платком, да не простым, а шелковым». «Хорошо», — сказала львица, принесла свой шелковый платок и тем платком повязала голову мужу. «Покормите царя душистым медом и спать уложить, а остаток меда отдайте мне». Потом призвала она серого зайца и сказала: «Скачи в разные стороны. Скажи всем зверям всего звериного царства про наше великое горе. Про болезнь великого царя, и пусть они проведают больного». Скачет серый заяц и кричит: «Слушайте, слушайте, звери! Слушайте печальную весть! Заболел наш царь, могучий лев, голова болит у него. Непременно проведайте больного царя». Каждый зверь принес больному царю свой подарок. Серый волк принес петуха. Кабан принес мешок желудей. Даже белка пушистохвостая, даже мышь пискливая, и те прибежали навестить больного льва и принесли ему в подарок то, что мог. Сидит больной лев под большим ореховым деревом в резном кресле, голова шелковым платком повязана, грива направо спадает, пасть раскрыта. Все звери тут, нет только одной лисы. Тут лев спрашивает львицу: «Скажи-ка, старая, почему нет лисы?» «Не знаю, старик», — отвечает львица. Тогда лев спрашивает медведя: «Не видел ли ты лисы?» «Не видел, царь», — отвечает медведь. Тогда лев спрашивает волка: «А ты, серый, не видел лисицы?» «Вот теперь-то я отомщу хитрой лисе», — подумал волк и с поклоном отвечает льву.
О, великий царь, сегодня, как только взошло золотое солнце, я побежал на твой зов. Смотрю, лиса с горной курочкой в зубах куда-то спешит. Увидев меня, положила горную курочку на траву и говорит: «Беги, беги, глупый волк, к своему больному царю. О, солнце, солнце, сделай так, чтобы глупый волк околел вместе со своим глупым царем». «Как так? Вмиг приведите меня в негодную лису!» — заревело все горло лев. Первым постучал лису в ущелье медведь и рассказал ей про гнев царя. Слово в слово передал лисе и то, что говорил о ней злой волк. «Хорошо, пойдем к больному льву». Вот пошли они к логову льва. Лев завидел лисицу, так разверепел, что глаза крови налились. «Как посмела ты, лиса, так говорить обо мне!» «Как я могла забыть своего царя? Нет, не забыла я тебя, великий лев. Оббегала я все леса и горы, все ущелья, все равнины в поисках лекарства для тебя». «Лекарство для меня?» «Пошла, великий царь». А хитрая лиса продолжает: «Бегала, бегала я, устала, еле ноги волочила, а лекарства все нет и нет. Присела я под деревом отдохнуть. Вдруг черный ворон каркает с дерева. Я укажу тебе лекарство, чтобы вылечить больного льва. Только пусть лев сделает все по порядку, как я скажу. Пусть ваш царь снимет шкуру со злого волка и оденет себе на голову, а мясо даст мне в награду. Если не сделает так, не выздороветь ему никогда». «Пусть будет так!» — рявкнул от радости лев. Потом лев хватил лапой злого волка и содрал с него шкуру, а мясо кинул на поляну в дремучем лесу черному ворону в награду. Потом лев надел волчью шкуру на голову и, говорят, сразу выздоровел. Так хитрая лиса-лекарь вылечила больного льва. Так хитрая лиса отомстила злому волку. Конец.